Приветствую вас на канале ветеринарной клиники Биомед. Тема этого видеоролика – кашель у кота, что делать? Кашель – это защитный рефлекторный механизм, который необходим, чтобы выталкивать мелкие инородные предметы или мокроту. Стенки дыхательных путей покрыты множеством рецепторов, которые при раздражении активируются и провоцируют резкий выдох через рот. Кашель для кошки достаточно редкий симптом и часто является тревожным признаком. Самой распространенной причиной кашля у котов является бронхиальная астма. Кашель при этом является причиной аллергической реакции на какой-либо аллерген. Аллергеном может быть плесень, пыль, цветочная пыльца, сигаретный дым, моющие средства, порошки, освежитель воздуха, наполнитель для туалета, духи хозяйки и прочее. Как правило, болезнь проявляется в возрасте 3-5 лет. Что делать при астматическом кашле? В домашних условиях коту при приступе может помочь кислородный баллончик, свежий воздух, подышать над паром. При тяжелых случаях необходимо применение антигистаминных препаратов и кортикостероидов. К сожалению, лечения астмы на сегодняшний день не существует, поэтому лечение проводят при обострении симптомов. Следующей распространенной причиной кашля являются инфекционные заболевания – вирусные, бактериальные и грибковые. Например, кальцивироз, ринотрахеит, микоплазмоз и тому подобное. Кашель, как правило, возникает при осложненном течении болезни, когда происходит воспаление верхних дыхательных путей и пневмония. Почти все заболевания передаются воздушно-капельным путем. Возможно занесение инфекции в дом с обувью владельца или гостей. Что делать при кашле при инфекции? В домашних условиях не следует предпринимать ничего. Следует скорее обратиться к специалисту. Причиной кашля у кота может стать иглистная инвазия. При данной патологии необходимо применять антипаразитарные препараты, но надо быть крайне осторожными, потому что организм, ослабленный гельминтами, может серьезно пострадать при массовой их гибели. Также может развиться понос и рвота, что увеличит потерю жидкости. Препараты лучше давать под наблюдением врача и использовать инфузионную терапию. Часто кашель вызывает инородные предметы, травмирующие гортань и трахею. Кашель в этом случае будет давящегося характера. Кот может прижиматься к полу и вытягивать шею. Лечение в данном случае хирургическое. Также могут понадобиться реанимационные мероприятия. Кашель у кота может являться симптомом сердечной недостаточности, но при этом кашель будет сопутствующим признаком. Основным признаком будет одышка и тяжелое хриплое дыхание. В этом случае следует обратиться к ветеринарному кардиологу. Кашель может быть причиной скопления в грудной клетке воздуха, жидкости и даже гноя. Скопление жидкости в грудной клетке называется гидроторакс. Причиной могут стать сердечная недостаточность, аллергические реакции, воспалительный процесс. Для постановки точного диагноза понадобится пункция грудной клетки. Скопление воздуха в грудной полости называется пневмоторакс. Чаще всего это происходит после падения кошки с высоты или травмы. В этом случае срочно необходима помощь врача и рентгенография. Воздух в грудной полости скапливается очень быстро, что может привести к спаданию легкого и удушью. Скопление гноя в грудной клетке называется пеуторакс. Причиной является проникновение инфекции в грудную клетку. Чаще всего инфицирование происходит во время драк. Коты часто травмируют друг друга когтями. В этом случае также необходимы рентгенография и пункция. Онкологические заболевания легочной ткани также могут стать причиной кашля. У котов бывают первичные опухоли легких и метастатические поражения. Патология чаще обнаруживается у взрослых животных старше 8 лет. Как вы видите, причины кашля различны и нередко довольно серьезны. Распознать причину кашля и вылечить его в домашних условиях практически невозможно. Всегда необходима дополнительная диагностика и осмотр специалиста. Без постановки верного диагноза и определения причины кашля лечение будет бесполезным. В каждом конкретном случае подбирается индивидуальное лечение. Кашель – это всегда тревожный симптом, требующий внимательности от вас и срочного обращения к ветеринарному специалисту. Дома вы можете лишь облегчить состояние кошки до посещения ветеринара. При приступе кашля можно дать подышать кошке паром. При кашле должен быть свежий и влажный воздух. Использовать самостоятельно, без назначения врача, противокашлевые или отхаркивающие препараты категорически запрещается. Использование подобных средств может усугубить болезнь до критического течения.
Лечение народными методами и травами также может нанести существенный вред организму кота. При кашле у кота обязательно обратитесь к ветеринарному специалисту. Подписывайтесь на канал ветеринарной клиники Биовет, оставляйте свои вопросы и комментарии, ставьте лайки. Всего вам хорошего, до свидания.